На фонзі, після завершення матчу між командами Говар та Кікос, такі команди, так команди гостей, головний тренер команди Журавльов і овець команди Станіслав Тимофєєн. Будь ласка, Станіслав. Ну, в першу чергу, поздравляю свою команду з победою, хоч вона і не легко нам далась. Но мы все равно готовились к этой игре. То есть, ну, как бы мало информации было, но все равно как бы знали, что у них три американца есть, пару опытных украинцев, которые уже имеют опыт выступления в Суперлиге. Возможно, сказалось, как бы сказать так, Недонастроить чуть-чуть команды, и чуть -чуть так тяжелая дорога была у нас. Но это, наверное, единственное, что нас оправдывает. Это а так хорошо, конечно, что в нужный момент все игроки включились. То есть тренер, может быть, подобрал оптимальный состав, который смог довести игру до такого результата, до победного. Ну и мы одержали победу. Конечно, может быть, хотели бы ее намного легче одержать. Но слава богу, что есть победа. Будем теперь во Львове показывать хорошую игру. Действительно тяжелая, тяжелая для нас игра. Можно сказать, можно сделать скидку на то, что ребята устали после долгой игры, до долгого переезда. Мы только сегодня приехали. Тяжелый переезд, далекий, много времени в поезде и тяжелый переезд в автобусе. Вот. Но только маленькую скидку можно на это сделать. Конечно, качество игры оставляет желать лучшего. Ребята молодцы, что они собрались, они не позволили себе обыграть. Очень большими усилиями нам стоила эта победа. И команда Гаверлы показала, что она может играть, что есть американцы хорошие техничные, которых нужно сдерживать. И не совсем у нас все получилось сегодня в их удержании, но надеемся, что эта игра нам покажет что расслабляться мы не можем и, и работать нам нужно каждую секунду каждую каждый метр на площадке отвоевывать и я надеюсь что нас для нас это будет хорошим уроком и хорошим опытом в следующих играх чемпионате но из интервью оказалось, что по 100 очак забрали. Супарникам что сегодня забрали? Сегодня и, и Гаверла нам не позволила как бы, забить 100 очков. И, и очень плохой процент попаданий у нас с игры. И некоторые броски ребята торопились сделать. То есть мне кажется, что можно было разыграть и более свободные броски получать. Но опять же скажу, что с командой что-то творилось сегодня. Иногда творились не очень объяснимые вещи. Они делали то, что мы никогда не тренировали, то, что мы запрещали им делать, и они сегодня делали. Но опять же скажу, что укачало, У укачало, как в этом фильме знаменитом синема укачала. Льв... Львову сотни надо. Да. Львову сотни надо, да. Львову будем стараться от ваши непримиримые соперники. Будем за вас мстить. Спасибо.